Бонжур, вы на канале Стефани. Да, я решила снять с этой кошкой. И сегодня я снимаю видео. Анбоксинг 8, если память не изменяет. И знаете, у этой кошки была очень интересная история. Итак, я должна была меняться с Катей, своим симпаем, на вот эту вот кошечку. Это, кстати, Грей теперь, это не Стефани. Вот, когда я сказала, что я купила ее, Катя сразу такая, типа, ой, она мне нравится, и я такая, типа, оу, может, обменяемся. Или она предложила, я уже не помню. Она мне предложила рыжую кошку с полоской белой. Я согласилась, но когда мне приехала эта кошка, я сказала, что не могу поменять, потому что она мне безумно нравится. Но потом я все-таки переосмыслила и решила, что мне правда очень нужна та рыжая кошка. И нашла стоячку. Она мне дико не нравилась, но Катя сказала, что может меня поменять даже на 2 пэта. Я согласилась, но потом как-то посмотрела в эту кошку, мне она настолько сильно понравилась, что я решила ее купить себе, и обмен отменился. Когда я открыла ее на почте, Потому что заказываю первый раз у такого продавца, который еще делал такие бешеные скидки, я решила проверить все-таки, то ли мне пришло, и мне пришло то. Поэтому я не разочарован. Но я думала, что мне пришло не то, потому что там было вот это вот. Откуда оно там, я даже не могла подозревать. Мне просто положили в подарок лежанку не от LPS, походу, потому что нигде на ней не написано, что это от пэтов, но она очень-очень похожа на пэтовскую лежанку. Скорее всего, это от пэтов лежанка. Очень красивая лежанка, просто так в подарок взяли и положили. Это очень приятно. Продавец просто дико мне сделал скидки. И еще ее положил. Это такая радость. Просто так я сэкономила 50 гривен. 120 рублей. Где-то так. Ну, то есть спасибо огромное, это очень приятно. Дальше я заказала себе очечки. Не себе, а пэтам. Вот такие очки. Давайте их померяем. мне тебе Кэты, не знаю, подойдут ли они. Они вообще от пэтов собачьих с такими длинными мордами. Вот, а тебе Кэты не подходит. Ну да, такой все, конечно. Но, в принципе, немножечко выходит что-то, но здесь видно глаза. Ну, а так мне довольно нравится. Я вам хочу сказать, что я их забираю себе. Теперь я их точно забираю себе. Они просто великолепны. И захотелось мне сейчас найти пэта с коричневыми глазами, потому что это стоячка с коричневым цветом глаз. Кто уже понял? Да, у них просто почти да, у них одинаковые глаза. Сравниваем глаза. Боже, да, это кошка. Итак, у нее есть большие проблемы с шарниром. Ну, вот видно, в общем, шарнир. Но, в принципе, вот видите, да? В принципе, он очень хорошо пружинит. Кошка точно оригинал, точно, это 100%. По ней даже видно. Она с серым магнитом. Это моя вторая оригинальная стоячка, и она с серым магнитом тоже. И да, этой кошки у меня никогда не было. У меня были, столько много стоячек. Просто офигеть, как много стоячек, но никогда не было этой. У нее есть много дефектов, потертостей, если быть точнее, вот здесь вот, здесь и здесь. Также здесь. Меня зацепил своими глазами, а также румяной. Или же щечка. Очень красивый пэт. Очень. Это у меня будет, скорее всего, девочка. Она такая сасная, боже, я не могу. И она будет скоро сниматься в сериале. Если вы этого ждете, пишите, радуйтесь. Это милота Грей плюс Стефани, скорее всего, это будет. Любовь. Вот любовь навеки. Любовь. Сас. Белла и Стефани просто шикарно. Я благодарна продавцу за лежанку. На этом было все. Всем пока.